Вот, поклевка. Ну давай. 7:30 утра. Ну да. До запуска вот она. Давай. Вот такой. Хорошенькая, ничего. Так, это на что? На сырную? Сыр. Стало все ты сам. Хитрый. Вот с утра поклевка. Еще до запуска. На что? На 105. На 105. Красавчик. Это уже вторая, да? Поклевка. На сыр? Нет. Шербет? А, нет, сыр, да, да, сыр? 8 утра. Поклевка. Не торопись. Показывай. Не, не, сел он, сидит. Да, сидит, сидит. Подожди, подожди, не спеши, сейчас еще раз сюда сделаю. Да сидит она там. А, не, она все, бед, все, все, давай, давай. Нету? Нету? Нету. Живец не стоит там? Атача. Или это малек? А у тебя живец не стоит? Нет. А, вон он, сюзил, видишь? Саш! Клевка. Сидит, нет? А у тебя зацепился, блядь. Верхний крючок зацепился. Ах ты, сука. Не, у меня никогда не цепляет. Мне тоже как-то... Хуя, блядь. Тащишь, тащишь, блядь, потом обратно. Сука, а это вот нижняя, она за верхней взяла. А значит, просто ее не, она не, нету. Все, можешь убирать. Поклевка 8:30. Сыр? Да. Сыр. Поклевка 8:30 утра, пустая, холостая. Я тоже пришли, она уже взялась. Вот еще поклевка. На что взяла? На что? Сыр? Шербет. А да нет, здесь это, здесь, короче, желтые это, сырные и перемешку салатовые это. Микс, короче. Чесночный. Вон, возьми это. Ну куда пошел?
Две поимки, три. На активчик? Ага. Что поставил? А? Что поставил? 105. 105. Я сам первый поймал. Красавчик. А сколько туда просят? Поклевка. После запуска сразу. Сыр? Слива. Слива? Слива, да. Поклевка. Они с Витьком поменялись. Витёк пишет. Что? Не знаю, сейчас еще не читал, что от него. Не говори, сколько поймал я, потом его. Не. Блядь, дует. Хорош? Тоже сыр, да? Да. Ну, ну сыр, сыр. Ты ведь по сегодня, наверное, прищёлкаешь. А, уже прищёлкаешь. Сколько уже, десяток? Поклёвка. Сыр с чесноком. Поклевка. Сыр, да? На сыр водил? Да. И сколько там наставить? 15 метров. Поклевка и поимка. На малька, Дима? Да. На малька. Сырный. Вот, поклевка. Да, надо еще помыть, блин. На что взяла? Ну, паста. Сырный? Сырный, чесночный. Вот, поклевка. А этот не взяли багур. Большая килю багур. Нет, я уже стал. Пускай погуляет. Она за нее погуляет. Ну и здорово. Сыр с чесноком. Вот, поклевка. Пустая? Перевернула, но холостая. Вот, поклевка. На что взяла? На что? Сыр?
клевый. Тянет, тянет. Что там стояло? Паста. С чесноком? Чеснок, да. Поимочка. На малька? На малька? Она у нас пишет, малек. Он пошел, взял. Ну, вот, поимка. Малек, да? Ага. Это на актив или на постовушку? Постовушку. Угу. Вот. Давай, смотри, тут без рыбы, не для... Тебе не про себя. Еще одна. Две подряд. Сыр. Пласт. Поимка. На ратлан, да? Да. Новенький. Прикупил вчера. Еще одна поклевка сразу же. А то говорит, нырять придется. Говорю, вдруг нырять придется. Хороший. Ну, давай. Смотри, какая пошла. Тоже на малька, да? Да. Вот только что на малька тоже хорошую взяли. Ну, о, за этой хоть нырять не пришлось. Блин, хорошо, я рядом, а то мы уже все пьем. Да я... Поклевка. Под самым берегом. Под мостиком. Под мостиком. Голица на фишниково. Здрасте. Да-да-да. Еще раз. Не, не растаял. О, хорошенькая какая. Долго мучила она вас. Хорошая. Это на что взяла? На малька. На малька? Хорош. Вот еще одна поклевочка у нас. На что, Дима? На икру. Кру, услышал больше ничего. Ну и смотри, во рту икра. Хорошо. Клевка. Это с той же лунки? Да. А? На малька. Еще одно. Тоже на малька, да? Да. На активчик. Малек нынче дорогой, ты ждешь, да? Конечно.
стой нахуй. На водоем. Рубка. Опять на малька. Вот опять есть. Я решил тебе багром попользоваться. Если бы не я, с багром сейчас начнет опять. Я ему говорю, не